Итак, народ, всем привет, с вами Макс Тролл Лайф, и сегодня я вам покажу, как построить домашний камин. Итак, приступим. Тут я построил маленький такой домик, запалил в него. Если вам надо включить его, нажимаете вот сюда, он автоматически загорается. А если вам надо потушить его, нажимаете сюда. Как видите, пользоваться им можно много раз. В раздатчиках встроена просто обычная зажигалка. Так что не очень он затратный такой. Ну что, приступим к его разборке. В разобранном виде он выглядит так. Вот как он выглядит. Не очень много занимает места. 5 на 5 где-то. Нет, 6. 5 на 6. И в высоту всего-то, тоже где-то 6-7 блоков. Ну что же, давайте построим его. Для этого нам нужен будет любой тип блока. Кроме стекла и всякого такого. Я предпочитаю каменные кирпичи, редстоун и 2 кнопки. Потом повторитель, липкий поршень и раздатчики сами. Ах, да, я забыл самое главное, решетка. И давайте же построим его тогда. Сначала начинаем с наружней и будем заканчивать внутренней. Ставим здесь 2 поршня. Забыл. Адский камень. Здесь 2 адского камня. Здесь ставим так. Проделаем так. Так. Есть. Так. Забыл. И здесь так. Так. Первая часть готова. Та часть, которая будет тушить костер. И осталась самая легкая. Так. Ставим так. Здесь вообще самый легкий механизм. Так. Кнопочка. Ставим раздатчики 2 по зажигалке. Одну сюда и одну сюда. Возможно, получилось не так, как здесь, но все же одно и то же. Итак, поджигаем его, тушим. Поджигаем, тушим. Вот такой вот легкий механизм. Пригодится в декоре для дома. Можно сделать тут очень длинную, даже повыше. Я сделал такой среднячок, которая не будет занимать дома у вас много места. Так сделано у меня здесь. Сам домик у меня маленький, просто тут чуть-чуть выпирает. Ух ты, елки-палки, весь дом сгорел. Елки-палки, этого я не ожидал, ребята. Ушли, называется, не потушишь. Да. Хорошо, что хоть кнопки не сгорели. Ладно. На этом. Итак, и на этом закончим наше видео по обучению, по туториалу, как построить камин. И всем удачи, всем пока. Ах, да, ребята, не забывайте, пишите комментарии, оставляйте свои лайки, пожелания, чтобы мне надо было построить. И всем удачи, всем пока.